Всем привет, мои любимые! Я делюсь с вами сегодня в этом видео рецептом замечательным, который действительно помогает избавиться от кашля. Но этот рецепт подходит только для взрослых. Детям такой рецепт не подходит. Итак, что мне для этого нужно? Мне нужен обычный лимон, вот такой вот приблизительно кусочек лимончика. Что мы делаем? Мы не просто заливаем это все водой горячей. Нам необходимо лимон конкретно вот так вот выдавить весь, чтобы все это было, сок лимона, чтобы был у нас. Вот, хорошенечко нужно подавить. Дальше, что нужно сделать? Нам нужно 2 чайных ложки меда. Естественно, у кого аллергия на мед, такой рецепт не подходит. У меня нет аллергии, поэтому я ложу 2 чайных ложки. Самый главный ингредиент – это корень имбиря. Имбирный корень, он очень хорошо обладает противовоспалительным свойством, заживляющим и укрепляющим иммунитет. Поэтому мне его необходимо 3 колечка. Но я не просто так кладу, а я их еще измельчаю. Вот так вот. Далее расскажу для чего. Значит, когда уже у нас чайник закипел, мы сейчас заливаем кипятком. Так, теперь мы это все хорошенечко размешиваем. Чай должен настояться 5-10 минут. Затем, когда вода немножко подостынет, будет уже градусов 40-45, мы маленькими глоточками начинаем пить чай. Затем, когда мы уже чай выпили, у нас остается вот такие вот кусочки этого имбиря. Их необходимо съесть, но не все могут выдержать. Он очень-очень такой острый. Поэтому, если вы не можете такое есть, то можете съесть хотя бы один маленький кусочек, и ничего не произойдет такого страшного. Вот. Рада была поделиться с вами таким рецептом. Это действительно очень помогает от кашля, от простуды. Лимон обладает очень тоже такими качествами, я думаю, вы все знаете. У него очень много витамина С и укрепляет тоже иммунитет. Вот. Поэтому, а мед это такой природный антибиотик. Он очень полезен. Все. Всем спасибо за просмотр. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь ко мне на канал. До новых видео. Всем пока.